скрипун. Вот у нас Audi Q5. Новенькая. Уже начали немножко разбирать тут. Товарищ очень жалуется на скрипы. Продемонстрируем. Ну, здесь то же самое было, уже разобрали. Ну, вот это вообще шикарно. Причем все это не только при трогании рукой, это еще и в движении такие вещи происходят. Так и бывает на автомобилях Audi. В багажнике примерно то же самое. Уже тоже подразобрали. Где там у нас TFSI? Вот она, Q5. Машина ругается, что рычаг не в паркинге. Сейчас будем устранять. Красота.